Приветствую вас, уважаемые автовладельцы и автолюбители. Программа «Автомобиль» выйдет чуть попозже. А сегодня у нас приложение к передаче, в котором мы ремонтом займемся. Вот бывают случаи, когда нам при замене, скажем, сайлентблока или шаровой опоры предлагают поменять не деталь отдельную, а элемент подвески в целом, например, рычаг. А зачем? Вот сегодня мы вам расскажем подобную историю на примере Chevrolet Aveo. Есть у нас такой красненький. Давай, Жень, врубай кино. Накатал наш Aveo почти 100 тысяч километров. Неудивительно, что появились стуки в подвеске. А вскоре после зимы высохли дороги и к стукам прибавились скрипы. Скрипит, как несмазанная телега. Загоняем машину на подъемник. Знатоки, делайте прогнозы, что скрипит и стучит. А звуки идут из передней подвески, поэтому перетряхнем именно ее, притом с обеих сторон. ВД-40 – наше все. Полезно перед откручиванием нанести ВДшку на резьбовые соединения. Демонтируем первого подозреваемого в стуках. Стойка стабилизатора. Несложно, парочку гаек открутить. Впрочем, открутив одну, уже можно поставить диагноз. Открутим и вторую гайку и рассмотрим родную заводскую деталь. А верхний шаровый палец в порядке. Как мы уже показали, стучит и люфтит нижний. Причина банальна. Порвался защитный чехол, разумеется, под него стала попадать грязь и влага. И это смертельный приговор для шарнира. Менять будем на неоригинал от фирмы Saidem. В отличие от заводской пластиковой детали, запчасть железная. Впрочем, отметим, что если бы резиновый пыльник не порвался, то, думаем, родная стойка стаба походила бы еще. Теперь все внимание на рычаг, а именно на сайлентблоке и шаровые опоры, которые крепятся в рычаг на 3 заклепках, а шаровый палец удерживается в поворотном кулаке болтом. Вот его гайку и откручиваем. Гайку открутили, теперь и болт слегка покрутим. И выбиваем его несильными ударами молотка. Вторая точка крепления рычага может доставить хлопот. Этот болт спрятан в подрамнике, нужен удлинитель. Да и открутить трещоткой вряд ли получится. Возьмем вороток подлиннее, вот тогда пойдет. Однако и открутив гайку, не так-то просто достать болт. Вот он. Как видим, не закис, ржавчины почти нет, но перед сборкой обязательно его смажем. Тогда повторный процесс разборки пойдет легче. И последняя, третья точка крепления рычага. Здесь легче, болт на виду. Осталось сделать выпрессовку шаровой. Съемником, но, скорее всего, у вас его нет. Так как рычаг стальной, то не бойтесь использовать нашего главного друга. Молоток, конечно. Теперь достанем рычаг и рассмотрим его. Шаровые опоры. Картина та же, как и на стойках стабилизатора. Порван защитный чехол. Результат – грязь и коррозия. И вот перед нами виновницы скрипов. Почему виновницы? Да такая же картина с обеих сторон машины. А вот теперь, пожалуй, самое интересное. Сайлентблоки. Передний в отличном состоянии, а задний. Вот именно замена заднего сайлентблока рычага и доставляет авиаводам больше всего хлопот. И это центральная, то есть главная часть нашего рассказа. Дело в том, что, я надеюсь, вы знаете, что компания Chevrolet официально покинула Россию. Та часть компании Chevrolet, которая бывшая Deo. И, возможно, в этом причина, что когда авиаводы пытаются по различным каталогам пробить эту деталь,
то видят такой ответ. На данный момент данная запчасть недоступна к заказу на территории России. Поэтому меняйте рычаг в сборе, а это почти 6000 рубликов. Поэтому многие начинают подбирать какой-нибудь заменитель, зачастую не попадают в размер, обтачивают, запрессовывают. В общем, мы решили, что для нас это не варианты. Но не может быть, чтобы не было нормального заменителя оригинала. Ведь машин-то сколько продано? Значит, существует спрос, а если есть спрос, то должно быть предложение. Итак, вот он, родной резино-металлический шарнир. А мы скажем, что он еще походит. Но наш мастер, пошевелив его мощной отверткой, возражает: походит, но недолго, разрывы уже есть. Ну, тогда давайте попробуем решить задачку авиаводов. И мы заказали запчасть по номеру детали. Вот он. И вот что нам пришло в результате. Как гласит надпись, сделана в Корее, фирма CTR. Конечно, прежде всего нас беспокоил диаметр. Поэтому сравнивали родной и пришедший шарнир, скажем так, с легким волнением. Но волновались зря. Размерчик то, что надо, один в один. Но во внешнем виде есть небольшое отличие. На родной детали, конечно же, значок GM. На заменителе что-то типа $. Пацаны деньги делают. Но главное вот эти пупырышки, по сути метки. Обратите внимание, что запрессовка шарнира должна быть в строго определенном положении, чтобы он работал правильно. И вот мы поставили свои метки по этим пупырышкам. Но если у родной детали пупырышки смещены, то у неоригинала они по центру. Кстати, могут сохраниться и заводские белые метки, как на нашем рычаге. Тогда совмещаем пупырышки по ним. Как выпрессовывать? Ну, нам легко. У нас есть гидравлический пресс. Запрессовать тоже несложно. Как уже сказали, совмещаем белую метку с пупырышкой и под пресс, и на ту же глубину. В общем, стали как родные. Так что наш эксперимент по подбору запчасти завершился успешно. Цена вопроса – около 900 рублей. Ну, либо рычаг в сборе, что в 6 раз дороже. Осталось поменять шаровую опору. Как демонтировать заклепки? Берем сверло на 8 и сверлим все 3 шляпки на глубину, ну, примерно 6-7 мм. Теперь нам нужны пассатижи, головка такого размера, чтобы шляпка заклепки пролезла. И, конечно, главный инструмент – молоток. Ликвидация заклепок выглядит вот так. Готово. Вот и все. Новые шаровые ставим на болты. Обратите внимание, что гайка должна быть снизу рычага, то есть смотреть в землю. Ну вот почти и все. Осталось поставить рычаг на место. Итак, обратите внимание, сначала мы тянем этот болт не сильно, потом этот, потом шаровую. Окончательную затяжку делаем только в рабочем положении. Для рабочего положения не обязательно ставить машину на землю. Можно и домкратом рычаг поджать. А под занавес покажем детали, которые мы использовали в этом ремонте, с их кодами. По порядку. Стойка стабилизатора, шаровая опора и сайлент-блок. Ну вот такой у нас получился ремонт. Ставьте свои оценки. Нам, конечно, больше палец вверх нравится. Ротфронт. Автомобилисты всех стран, объединяйтесь. Жень, вырубай шарманку.